return to Vaishnavas. We chant all together. Vaishnava Bhanan. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda
Thank you.
কহিল আমারে গিয়া দয়া করে হে বিনাজন শোনো ভালো কথা হে বিনাজন হে বিনাজন শোনো ভালো কথা হে বিনাজন তুমি উল্লাসিত হবে গিয়া উল্লাসিত হবে এমন দুর্মতি সংসার ভিতরে পড়িয়া আছি আমি এমন দুর্মতি তোমারে তারিতে শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য নবদ্বীপে অবতার তোমারে তারিতে তোমারে
न करन्ते
नवशशिने ललिता सखी गुना रमित विशाखे
Krishna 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 Hare Hare Jashoda Hare
Yesterday printed, first day.
Jaya Radha Madhava Jaya Jaya
There you go. जय राधे जय जय माधव
वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदाय कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्ने गौरकृष्णे गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तदभक्ताय भक्त्या विधिना अपराधलक्ष्ये चित्ताश्च कामादितरङ्गमध्ये कृपामयीं त्वां शरणं यं प्रव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायनो योगात्रयादिभव पुत्रेति तन्मयतया सर्वो विनेदो तं सर्वभूतहृदयं तवैवास्मि मां विना इति विज्ञानराधेतुम् My thousands and thousands of obeisances in the blessed faith of my spiritual master, Om Vishnuvad Nitya-Lila Pravishta Shri Srimad Bhakti Pragyanti Goswami. And send thousands and thousands of my humble obeisances in the lotus feet of my Shiksha Guru, Nitya-Lila Pravishta Vishnupada Shri Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj. Я предлагаю тысячи своих святых поклонов под словам его возлюбленного духовного учителя. Ом Вишнупад Нитя-Лила Правишта Шри Сримад Бхакти Прагьянти Госвами Махараджа. Также предлагаю тысячи своих святых поклонов под словам его Шри Нитя-Лила Правишта Ом Вишнупад Шри Сримад Бхакти Госвами Махараджа. Perhaps you know or not that I have from a thick connection and relation with A.C. Bhaktivedanta from 1946. Я не знаю, знаете вы или нет, но у меня очень глубокие и давние взаимоотношения с его божественной милостью Бхактивиданта Свами Прабхупады с At that time he was not taken sannyas, renounced order, and also there was no birth of his own. There were no any devotee. He was A.C. Bhaktivedanta, like a manager of Bengal Chemical in India, Calcutta. Когда мы с ним познакомились, когда он еще не принял саньясу, его звали A.C. Bhaktivedanta, и еще не было исконно, он еще не был исконно, и в то время он был менеджером химической фабрики. At that time, he was householder, very gentleman, coming from a respected family, and like a gentleman Babu, Bengali Babu. Bengali Babu, you know? В то время он был Абхай Бабу, очень почитаемой, почтенной личностью из аристократической семьи, аристократического происхождения, которого все уважали. Он был домохозяином в то время. At that time he was in his worldly family, wife, children, sons, and making so much money. В то время у него была семья, много детей, и он зарабатывал много денег. But he was very famous in Gaudiya mission. The very high class of devotees of or disciple of Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Srila Prabhupada. Но при этом он был очень знаменит в миссии Гаудии как очень возвышенный и продвинутый ученик Бхакти Сиддханта Сарасвати Прабхупады. But at that time he was quite young, В то время он very beautiful. очень красивый.
very joking, И он очень любил шутить. and lovely talk. Он очень замечательно шутил. So, from 46, I know him well. And from then, though I was brahmachari and he was family man, still I was serving by the order of my Gurudev Guru. С 46 года началась наша дружба, и хотя я был брахмачари, а он был домохозяином, тем не менее, я служил ему по указанию моего духовного учителя. I was also present in the Utsav, festival, when he took sannyas, renounced order. I requested him personally to take renounced order. Я лично просил его принять саньясу, отречение от мира. И я присутствовал на празднике, когда ему давал саньясу мой духовный учитель. Though he was very close a friend of my Gurudev, and he was junior to my Gurudev, and very thick friendship was between them. So I told him, I requested my Gurudev, try to please be merciful and inspire him to take sannyas, renounce order. И, кроме того, я обратился к своему Гурудеву и просил его, пожалуйста, будьте милостивы к Абхай-Бабу и дайте ему саньясу. Потому что Абхай-Бабу был очень близких отношениях дружбы с Шрилой Бхактипрагьян Кешава Госвами. When he came to Mathura, about in 1954, nearby he came. At that time he was penniless. No money, no clothes, no garments, nothing. He came in a very poor state. And then, but I used to know him, he was very much qualified. Or learned person in Srimad Bhagavatam. So my Gurudev told him, you should not waste your time and you try to fulfill the desire of your Gurudev to preach in Western countries in English. Make so many newspapers, periodical papers, and you should go here and there and preach. And then he took sannyas. I was there, I was priest. I made his danda. I made his clothes. The saffron clothes. He did not knew how to wear. I taught him how to take danda, how to wear this uttariya like this, how to door copy, everything. Когда он пришел в наш мат в Мадхуру в 1954 году, он был очень беден, у него ничего не было, даже чадра. Но я знал его очень давно, и я знал, что это очень возвышенный преданный, и мы приняли его со всем уважением. И потом я попросил моего духовного учителя, чтобы он вдохновил его принять саньясу, и мой Гурудев дал ему саньясу, и я проводил церемонию саньясы, и я учил его даже, как одевать одежды саньяси, потому что он не знал, как носить уттарию, как принимать данду, и поскольку я был саньяси до него, я показал ему все эти вещи. Я сделал своими руками данду для него. His words are coming to you. Вы слышите мои слова? He took sannyas. He told so many things, like friends. We are bosom friends. Though he was my Shiksha Guru. At that time my age was 24, like quite young. Он был моим близким другом, хотя мне было всего 24 года, я был очень молод в то время, но мы были близкими друзьями. And his age was about more than 50. Ему было уже около 50. But you used to talk friendly, or so much joking each other, happy, laughing. He used to hear my kirtan. At that time my voice was so sweet. I was most popular in kirtan at that time. И мы часто сидели вместе, шутили и смеялись, и у нас были очень сердечные беседы друг с другом. И он очень любил
слушать, как я пою. Он просил меня петь, потому что в то время у меня был очень сладкий голос, и я был известен во всем Гаудия-Матхи как самый лучший киртанье. He was very fond of Sankirtan, very fond. He used to give classes of Srimad Bhagavatam, so beautiful and in learned style. Each word meaning, Anmaya, as he has written Gita or Srimad Bhagavatam, translated, in the same way, explaining each word to word. И он был очень образованным и ученым вайшнавом. Он часто давал лекции по Бхагаватам, и он давал лекции по Бхагаватам очень демонстрируя свою ученость и философию. И он объяснял смысл каждого слова, каждой шлоки Анвая. But he has a strong desire to come to Western countries. But penniless. Anyhow, he managed to come to New York, New Jersey first and then New York. In 22nd Avenue. He wanted to take me with him to preach. He requested so many times, oh, you should come with me, we will both friends, we will preach in Western countries. И он очень хотел проповедовать на Западе, потому что до этого Гурудев сказал, что Шрила Бхактивinoda Свами Госвами Махарадж просил его об этом, он сказал, что твой Гурудев дал тебе эту миссию, ты должен поехать и проповедовать повсюду на Западе. И в конце концов он после принятия саньяса он направился туда через некоторое время, и он начал проповедовать. Сначала он приехал в Бостон, потом в Нью-Йорк, там он открыл первый храм сознания Кришны на 2-й авеню 26. И он просил меня поехать вместе с ним, он хотел, чтобы мы проповедовали вместе повсюду. I requested him that I will come, but now I am serving my holy master, my Gurudev, and everything depends on me in Mathura center, preaching center. So I will come, but after some time. Я пообещал ему, что я обязательно приеду, но через некоторое время, потому что сейчас я должен исполнять миссию и указания, которые мне дал мой духовный учитель, и развивать храм в Мадхуре, который он отдал под мое попечение. Oh, he requested me also that I am going, but please help me. Please send my all books, my kartal and mridanga, my deities, everything, sweets. Especially he has so much books in rotten condition, full of dirt and everything. So I arranged them to send, but I became sick. Dust came in my lungs and it was defective. But anyhow I did everything. I sent his all books, and he used to write me every 15 days some letters. What is going on, how he is preaching, how he is doing, how he came to America in a navigation boat, and that he became so sick there. Anyhow, Krishna has given his life. So he sent me more than 400 letters, inspired. And he wrote that we had transcendental relation. И когда он уезжал в Америку, он просил меня, чтобы я помогал ему и посылал ему разные вещи. В частности, он просил послать ему все его книги постепенно, и его божества, музыкальные инструменты. И я начал все это делать, но книг у него было очень много, и все они были в очень испорченном состоянии, потому что время не пощадило их, и они были наполнены пылью. И в это время я заболел, потому что пыль, она проникала мне в легкие, и я заболел, но тем не менее я продолжал высылать ему все это. И в конце концов он получал все то, что я ему посылал. И он каждые 2 недели посылал мне письмо, в котором он описывал, как идет его проповедь, как она развивается, что он делает сейчас, каковы его планы на ближайшее будущее. В целом он прислал мне за всю историю нашей переписки около 400 писем. Very soon, by the mercy of
Causeless mercy of Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advait Gadadhar Shivas Adi Shri Gaur Bhakta Vrinda and Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Ram Ram Hare Hare. Oh, causeless mercy of two songs. Very soon he is clapped so many centers, preaching in whole world. He translated books. It was distributed in so many languages, and very soon in whole Western and Eastern countries, so many preachers centers were established, and so many devotees. He became happy and very happy that one of his very senior and sincere one devotee or two devotees are here. Among them, prominent is Shyam Rani Jadurani. She and her husband Saswarup Maharaj were happy. Oh, very happy. And they became what? So happy. So happy. Now they are preaching whole world. The mission of his Guru, her Gurudev is preaching. И Шрила Прабхупада, он писал мне в своих письмах, что наши отношения с тобой находятся на трансцендентном уровне, мы никогда не сможем забыть друг друга. И он описал, как он проповедует на Западе, как по милости Панчататтва Махамантры и Хари Кришна Махамантры, которые он проповедует повсюду, тысячи и тысячи молодых людей приходят к нему, и как за счет этого он за счет своей веры, силу святого имени, он распространил святое имя по всему миру, по всем западным и восточным странам, открыл столько центров и храмов, и написал, и напечатал, и распространил миллионы книг. И я очень счастлив, что... И потом он писал мне о том, что многие хиппи приходят к нему и становятся happy, то есть счастливыми. И я очень счастлив, что среди учеников Шрилы Прабхупады многие из них приходят сейчас ко мне, и среди них есть такие старшие и искренние вайшнавы и вайшнави, как Шримати Шамурани Джадурани Диди и ее муж, вместе со своим мужем Сатсварупа Махараджем, они когда-то проповедовали повсюду. И сейчас Шамурани Диди пришла ко мне. Я очень счастлив иметь общение с ней. Thus, in a couple of years, he preached everywhere, very strongly. At that time, you should know that he has not come from India for money, reputation. He left everything. He had not come to collect any money. Only to give the mission of Srila Chaitanya Mahaprabhu and his Gurudev Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Only to give. Когда он приехал туда, в Америку из Индии, вы должны знать, что он приехал не за денег, не из-за славы. Он приехал только из единственного желания исполнить миссию его духовного учителя Шрила Бхакти Siddhanta Saraswati Prabhupada. And that is why in a couple of years, everywhere in Eastern and Western country, he preached the glories of Radha and Krishna conjugal and preached the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu and Rupa Goswami. Only by the process of Sankirtan, Nagar Sankirtan, and chanting and remembering of Krishna, you can be happy, otherwise never and never. И поэтому за несколько коротких лет он распространил повсюду послание читания Махапрабху и Рупы Рагунатхи по всему миру, и он проповедовал славу воспевания и служения лотосным стопам божественной читы. И он очень ясно дал понять всем, что только поклоняясь и служа, мы можем быть счастливы, и мы никогда не будем счастливы ни в каком другом случае. I cannot touch his glory.
Only I told some little to touch the glory. If we can glorify Him for 1,000 years and years, but it will not be completed. В действительности я не могу по-настоящему осознать Его величие, и я не могу прикоснуться к Его подлинной славе. Сейчас я просто пытался почувствовать небольшую капельку Его величия, Его славы. Мы можем прославлять Его тысячи и тысячи лет, и не закончится это прославление. Oh, in His last days, when His preaching was completed, not completed, but anyhow, everywhere. In the last, he returned to India. At that time he posed to be a sick person. But he was never sick. His soul is immortal. How he can be sick? He is some eternal servant, as we says, of Krishna. Sri Chaitanya Mahaprabhu, Gaur Nityananda Prabhu. But at that time he called me his senior devotee, like Bhavananda, Tamal Krishna, Brahmananda, Jayatirtha, or so many prominent leaders went to me and requested that our Gurudev wants to meet at once. He is ready to join Golok Vrindavan. И в конце своего пребывания на этой планете Шрила Прабхупада, он казалось, что он заболел, и поэтому он поехал в Индию. И на самом деле он не может заболеть, потому что его душа вечна, и он является вечным спутником Чайтаньи Прабху Рады и Кришны. Но по некоторым причинам он решил вернуться в духовный обитель Господа, и в то время он позвал меня к себе, и его старшие ученики, такие старшие лидеры движений, как Бхавананда, Киртанананда, Тамал Кришна и так далее, они пришли и позвали меня, сказали, что их духовный учитель Шрила Прабхупада зовет меня к себе. Oh, I remember the day he stopped to speak anything. He closed his eyes, sleeping on his bed. At about in evening 8 p.m., he came in senses, and he took my hands in his hands, began to weep, tears coming, and he indicated me to sit down on his cot. But I did pranam to him and sat on a chair. And then he began to tell something. И я сидел рядом с ним, и около 8 часов он открыл глаза. Когда он увидел меня, он немножко приподнялся и взял мои руки в свои руки, и слезы потекли у него из глаз. И он сразу же хотел посадить меня рядом с собой на постель, но я поклонился ему и сел рядом поодаль на стуле. He told me that I have preached whole world. I have brought so many disciples from all thousands and thousands. But I am worried now. I could not taught them real bhakti. I want that. I request you to help them. Or even he told in Bengali language or Hindi that any of his disciples could not should not understand. So he spoke in Bengali. That I have brought so many monkeys from whole world. I could not taught them. Oh, the mission of Chaitanya Mahaprabhu is so high. I tried hard. So I request you, please
please train them, help them. I told that this request I am keeping on my head, I will follow and I will help them. They should not quarrel among them. И тогда Шрила Прабхупада сказал мне, он сказал, что я привел столько учеников, тысячи и тысячи учеников Запада, но у меня не было времени научить их всему. И потом он начал говорить мне на бенгале, чтобы другие стоящие рядом его ученики не могли понять, что только я мог понять. Он сказал, что на самом деле я привел очень много обезьянок Запада, и они не обучены, их нужно обучить, и у меня не было времени объяснить им всю глубину и возвышенное положение читания Махапрабху и его миссии. И поэтому у меня к тебе очень большая просьба, пожалуйста, помоги им, обучи их этому. That he told, he called all his senior renowned GBC members, all members. And he told that, oh, very carefully you should listen Narayan Maharaj and try to follow him. And then I told, oh, you should try to know that Gurudev, Sadguru never dies. И тогда он обратился к своим старшим ученикам, саньяси GBC, которые окружали его постель в этот момент, и сказал, пожалуйста, слушайте внимательно Шрилу Нараяна Махараджа. И тогда я начал говорить, и я сказал, пожалуйста, помните, что Садгуру никогда не умирает. Sadguru never becomes sick. Садгуру никогда не болеет, он не может заболеть. He has come to fulfill the wish of his Prabhu. Он пришел в этот мир, чтобы исполнить желание своего Прабху. Now he is somewhat, that thing has been finished to some extent. Сейчас он до определенной степени исполнил это желание и эту миссию. So he is going to serve his Radha Krishna conjugal. Сейчас он возвращается, чтобы служить божественной чете Радхи и Кришны. You should not think that he is going to die or he will die. Поэтому ни в коем случае не думайте, что он умрет. He is omnipotent, omniscient and omnipotent. Потому что он всемогущий, всезнающий. So I think that you should try to maintain and continue his mission. Поэтому вы должны поддерживать и развивать его миссию. How you can do? Don't quarrel with for money. Don't quarrel for women's. Don't quarrel for position. All this preaching, as you are preaching, don't run after wealth and reputation. Я сказал вам, ни в коем случае не ссорьтесь из-за денег, власти, положения или славы. Вы можете продолжать развивать миссию вашего Гурудева, только если вы будете свободны от этих устремлений. И просто будете проповедовать его миссию и его учение по всему миру. Don't try to be a member of GBC, but you should try to be a servant of GBC. And real ISKCON, Krishna consciousness. Не старайтесь стать GBC или занять какое-то особое положение. Старайтесь быть слугой GBC и истинного ISKCON. If you quarrel yourself, you will be ruined. And you cannot fulfill the mission of your Gurudev. You cannot serve. Если вы будете ругаться и спорить друг с другом, то вся ваша жизнь будет разрушена, и вы не сможете исполнить миссию вашего духовного учителя, и даже не сможете спасти себя. But sorry, they never tried to fulfill this desire of their Gurudev, and thus nowadays very unpopular in whole world. Но, к сожалению, они по-настоящему не пытались исполнить это желание своего Гурудева, и поэтому, к сожалению, ISKCON сейчас во всем мире очень непопулярен. There were so many qualified and aged devotees in Vrindavan.
His all GBC members were there. Even his elder brother, Ban Maharaj, Tulsipal, and so many were there. But he picked me and told me, requested me that if you should give me my Samadhi, I want that with your own hand and with your knowledge and everything, you should give me Samadhi. This was the last order. И в то время во Вриндаване было очень много старших саньяси, учеников Шрилы Бхактисиданта Сарасвати Такура Прабхупады. В том числе, например, там был даже такой знающий и всеми уважаемый саньяси, как Шрипад Бом Махарадж. Но тем не менее, там также был Акинчана Кришнадас Бабаджи Махарадж и многие-многие другие, которых Прабхупада ценил. Но тем не менее, из всех их он избрал именно меня и позвал меня и попросил именно меня положить своими руками его тело в самадхи после того, как он оставит этот мир. Это была его последняя просьба ко мне. I followed his order with my own hand and with Vedic culture. I gave his samadhi in Vrindavan with my own hand. И своими собственными руками, исследуя всем ведическим предписаниям, я положил его тело в самадхи и установил его в самадхи. So I carried his order, gave samadhi also. And now last his request was to help his devotees. So I saw that everywhere now he had planted so many plants everywhere in the world. И своими руками я положил его в самадхи и таким образом исполнил его просьбу, но его последняя просьба была, чтобы я помог его ученикам. И я видел, что Шрила Прабхупада посадил очень много трансцендентных семян по всему миру. Some plants, seeds have been sprouts, some water, some sabdha, but no water. Now they are drying. Я видел, что некоторые из этих семян проросли, некоторые немножечко подросли, и я видел, что у преданных есть шрадха. Но из-за того, что эти семена не поливались чистой водой, слушание воспевания, они начали высыхать. And I requested my Gurudev, Sri Chaitanya Mahaprabhu, Rupa Goswami and all our Guru Parampara, and especially to this Mahapurush, this Swamiji, that you should inspire me so that I can take water from you. What water? Bhakti water. And I can give water to all the plants. And they should have a new life. И когда я попросил Шри Чайтанья Махапрабху, моего Гурудева и всю Гуру Варгу, и особенно этого великого Махапуруша Шрила Бхактивиданта Свами Прабхупаду, чтобы они помогли мне исполнить это желание Шрилы Прабхупады, и чтобы я мог взять ту воду, которую принес сам Шрила Прабхупада, и полить им же самим посаженные семена. So my coming to these western and eastern countries only to help the Swamiji devotees only. Поэтому я приезжаю сюда, в эти западные и восточные страны, только ради одного, чтобы помочь ученикам и последователям Шрилы Прабхупады. I don't want money, I don't want any position, I don't want reputation, anything I don't want. Really, I want to carry the orders of my Guru and Shiksha. Мне не нужны деньги, мне не нужно положение или последователя. Я прихожу сюда только для того, чтобы исполнить указания своего Дикши-гуру и Шикши-гуру. I'm very happy that now everywhere in western and eastern countries, wherever I go, thousands and thousands of devotees coming to me, to listen me, to hear me. Now they are so much inspired and now they have so much life now. I know that so many who left ISKCON, who left devotion and chanting and remembering, they return to their bad
lives. Now coming again, or you can see so many senior devotees who they left ISKCON. They are now faith in ISKCON, and now thousands and thousands are coming to hear me, and again so much enthusiasm in chanting and remaining and preaching again. So my request is to you all, have a new life. And the devotees at the time of Srila Maharaj, Swamiji, as they were so inspired, preaching here and there with very energetic way, I request you to be the same and to follow the orders and follow the teachings of Swamiji. И я очень счастлив видеть, что тысячи и тысячи учеников Шрилы Прабхупады приходят ко мне по всему миру, куда бы я ни приехал. Они приходят, чтобы слушать меня и общаться со мной. И я вижу, что многие из них, и даже те, кто оставил ISKCON и даже оставил духовную жизнь и потерял энтузиазм и веру, снова возрождает эту веру и снова обретает жизнь, духовную жизнь и вдохновение. И сейчас они проповедуют с еще большим энтузиазмом. Как во времена Шрилы Прабхупады преданные горели великим энтузиазмом, распространяли и проповедовали сознание Кришны повсюду. Я хочу, чтобы и сейчас преданные снова возродили этот проповеднический дух и продолжали исполнять эту миссию Шрилы Прабхупады. You should see me like a representative of your Gurudev or Srila Bhaktivedanta, Deshi Bhaktivedanta, or representative like. You can meet me freely. You can talk with me freely. You can question any doubt you have, or freely you can come to me. I will try to help in all ways. И вы должны видеть меня как представителя Don't fear. вашего Гурудева. I'm not a lion or ghost. Как представителя Шрилы Прабхупады. Вы должны видеть меня как Шрила Прабхупада, должны видеть, знать, что я приехал сюда только, чтобы помочь его последователям. И вы можете свободно задавать мне любые вопросы и любые сомнения, которые у вас есть. И я вам обязательно помогу. Не бойтесь меня, я не лев, и не тигр, и не привидение. Я всегда готов помочь вам, если у вас есть какие-то вопросы или... You are so much fortunate that so good preachers like Rupan Prabhu, Shyam Rani, or Vrindavan Vilasini, Gyantas Prabhu, very good preacher, or Dhrishtadyumna, he preached all over Brazil, here and there. He was also in this area in England so many years. Oh, you know Jeev Paman, you know all others. So all are very good preachers. Krishna Bhajan Prabhu. And now, Upanand, where? Very good preachers. Very good preachers. And my helpers. I am penniless, more penniless than Swamiji. And he has taught me how to preach. And how not to fall down. He has taught me. So, I request you to hear very patiently and carefully, and to know the object of life for which he came. Rest we will speak in our evening classes or morning tomorrow, and thus we are here for so many days. I have come only to inspire you and to give a new life and to help you. So I will try to produce the teachings of Rupa Goswami, Mahaprabhu, Rupa Goswami, and all these things, and try to take it very responsibility and
very strongly all these things and be developed in Krishna consciousness. Gaur Pramanande. Вы очень удачливы, потому что сейчас к вам приехало столько выдающихся проповедников, таких как Шрипад Гуру Прабху, Гьяна Прабху, Вриндавана Виласини Диди, Шьямалани Диди. Now a young, energetic sannyasi from HP, and he will preach very boldly. Кроме того, у нас есть такой замечательный молодой саньяси, который очень смело будет проповедовать повсюду. И еще другие старшие ученики Прабхупады, которые сейчас присутствуют здесь и помогут вам, это Кришна Баджан Прабху, Дриштадимна Прабху, который проповедовал по всей Бразилии, Упанана Прабху, который проповедовал в Китае по указанию Шрилы Прабхупады. Все они здесь. Кришна Баджан Прабху, многие другие преданные. И теперь я приехал сюда, чтобы помочь вам снова возродить духовный энтузиазм. И с сегодняшнего вечера я буду стараться объяснять вам философию и послание Шри Рупа Госвами Чайтанья Махапрабху. И, пожалуйста, слушайте очень внимательно. You should be clear from what time to what time. It's already written. I should know also. Okay, I should speak in English. From what time you begin kirtan? And when I should come? Okay, follow. In English or in Russian? English and Okay. I want to know. Okay. So at 4 o'clock we start bhajans. Very good. And then morning Mangalarati. Then normal program. 5 o'clock Mangalarati. And then bhajans. And after that. Then I may come for 25, not more. Yeah, for short darshan. Today I have so much time. And then in evening, when I should come? Well, okay. So I can read also. Although you can give one also. Okay. So Mangalarati 5 o'clock, then 6 o'clock morning bhajans, and 6:45, 6:45 is morning darshan of Srila Gurudev. Then 7:30 a class by one of the senior Vaishnavas. In classes you can change. Sometimes Urupuram Prabhu, sometimes Prabhu, sometimes Jadurani, sometimes Prabhu, sometimes Madhu Maharaj. In so many days you can do. So since 9 o'clock, some free time for chanting and hearing for individual bhajan. Then 10 o'clock morning prasadam. Then 12 o'clock again bhajans. 12:30 a class by one of the senior Vaishnavas. 4:30 some free time. And 4 o'clock lunch. 5 o'clock again the bhajans and kirtans. And 6 o'clock Srila Gurudev is coming to his evening class. 6 to 7. Yes. And 8 o'clock is Sandhya Arati and Tulsi Parikram. 9 o'clock. Yes. I want that very expert devotees are here. They make a very simple drama play like Jagai Madhai, like Prahlad Maharaj, like others, which has so much instructions. So, can you do? So there are so many. If in English, no harm. And if you can do in Russian, very good. Or you can И Шрила Гурудев просит, чтобы преданные, здесь много преданных, и всегда, куда бы он ни приехал, преданные всегда устраивают театральные представления. То есть из Бхагаватам, из Чайтанья Чаритамриты вы можете поставить какие-то простые спектакли по истории Прохлады Махараджа, Джагай Мадхая,
Харидас Такур или что-то другое, что вас вдохновляет. И Гурудев лично просит преданных, так сказать, I also want, like Swamiji, that Nagar Sankirtan should be done in Moscow. No? Также я прошу, чтобы в Москве проводили Нагар Санкиртан. For the remembrance of the so many devotees were killed. В память о тех преданных, которые страдали в тюрьмах. So I think that one day, at least one day, we should be in the streets of Moscow. Oh, Hare Krishna, with so many mridans and kartals. И поэтому хотя бы в один день мы все должны будем с вами выйти на улицу Москвы и с большим количеством мридан и каратал пройти с Нагар Санкиртаном по Москве. Okay. Try to manage all these things. Старайтесь организовать это. Now, Muhammad.